Вообще, Катя относится к, э, к организациям, которые контролируют человеческое сознание. Так же легче вроде жить. Кому, Ты не заморочен. кому легче организация не, или... не, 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 нет? ее членом. Ты же не заморочен ничем. Тебе все объяснили, как поступать. Так... За, тебя, за тебя прожили, да? за тебя сходили в туалет. Ну, конечно, это удобно. С одной стороны, кому это нужно? Но все-таки я думаю, что живой человек, он, живой, нормальный человек, никогда в жизни не захочет, чтобы на него проживали какой-то там день, час, минуту и так далее. Против я, против таких организаций. Слушай, школе мы сегодня и про кино успели поговорить, про разные там неприятные фильмы. Хотелось бы с тобой немного о культуре и искусстве. Вот один голливудский киноартист Уильям Дефо, он сказал, что он чувствует себя заложником образа злодея в Голливуде, потому что режиссеры, ну, не хотят его снимать в другой роли. Очень редко ему удается сыграть что-то другое. А вот Человека-паука, который гад? Естественно, Зеленый Гоблин, все правильно. Скажи, пожалуйста, ты не чувствуешь себя заложницей своего образа? А может быть, ты хочешь сыграть в Леди Макбет или Афелию? А тебе говорят, нет, давайте вот тут будем смеяться, будем, так сказать, веселиться где-то в глубине души, может, я драматическая актриса. Где-то очень, очень глубоко. С, таким хорошим посылом, позывом, с лицом страдальческим. Но на самом деле, то, что вот, как бы, тот образ, которым я себя позиционирую, мне очень удобен, мне очень нравится. И пока мне весело, почему бы не веселить остальные. Ты скажи честно, много олигархов отшила за последний месяц? Немало. Принимается. Слушайте, я, честно говоря, хотел бы поговорить про новый сезон. Давай начнем сейчас прямо. Ой, давайте. А Камеди это шоу, которое всем надаем, которое всех радует их каждую неделю. Подожди, ты не вечно говоришь. Смотри, лицо лицу поменялся человек. Я другой человек уже. И и, в принципе, начался новый сезон мы всем девушкам, которые вчера и позавчера у нас были, тоже твои подруги, надеюсь, Маша и Елена Ну так, ну так, ну так, да. Мы спрашивали, они нам отвечали, ты нам тоже ответить, что это в новом сезоне в Камеди Ну что, сейчас мы одним и тем же словами будем но ребят это возможно невероятной красоты костюмы, невероятной красоты женщины хрусталев как всегда прекрасно отполированная лысина все гениально юмор стал откровенней при пленении чуть-чуть пожестче стали шутить то есть девочки прям посмелили повзрослели что называется мы обязательно продолжим наш непростой разговор о новом сезоне камедиума совсем скоро друзья катя варна вместе с нами никуда не девайтесь